Фредерик Шопен, Антон Павлович Чехов, Лорд Байрон, Поль Гоген, Никколо Паганини. Вот неполный список людей, которые умерли от туберкулеза, опасного инфекционного заболевания, которое до сих пор ежегодно поражает 8 миллионов человек, а 2 миллиона умирают. Без своевременного и правильного лечения туберкулез приводит к потере трудоспособности, инвалидности, смерти. Основным путем заражения является дыхание при кашле, чихании, разговоре. Казалось бы, если знать о путях передачи, то и бороться легче. Но несмотря на это, каждые 4 секунды кто-то заболевает туберкулезом. Сегодня мы, волонтеры Центра Салви, хотим провести игровой семинар для самых маленьких в садике. А рассказывать мы им будем, знаете о чем? О гигиене кашля. Идемте, я думаю, у нас получится. Здравствуйте, ребята. Меня зовут Света. Здравствуйте. Меня зовут Катя. Меня зовут Юля. А как вас зовут? Меня зовут Яна. Меня Юля. Света. Меня зовут Дима. Богдан. Саша. Меня Настя. Ева. Стася. Артем. Таня. Саша. Максим. Габриэла. Катюша. Дима. Сегодня мы к вам пришли, чтобы рассказать об одной опасной болезни, которая называется туберкулез. Она передается по воздуху, когда мы кашляем или просто дышим. А самое главное – показать то, как мы можем себя защитить от нее. Итак, поднимите руки те, кто хотя бы раз в своей жизни болел или кашлял. Вот видите? Все. Давайте посмотрим, что же происходит, когда мы заболеваем. Миллионы маленьких вредных монстриков попадают в наши дыхательные пути. Давайте образуем два круга, которые будут нашими организмами. Каждый круг – это наш организм. А организм что делает? Дышит. Правильно. Давайте изобразим акт дыхания вот как. Видите, когда мы дышим, в наш организм попадают вредные микробы, которые разрушают наш организм изнутри. Но, поработав в одном организме, он выходит из него и выбирает себе другой. Как же быть, ребята? Как защитить нам окружающих от микробов? Я знаю, нам необходимо, чтобы микробы не выходили из организма при кашле. А дальше мы идем к врачу. А врач что делает? Назначает нам лекарства. Правильно. А лекарство? Убивает микробов. Правильно. И наш организм снова становится здоровым и веселым. А теперь давайте все вместе обратно сядем в круг. А теперь давайте поговорим о кашле. Как вы думаете, человек, который кашляет, здоров? Нет. Правильно. А если мы находимся рядом, то что мы можем? Заразиться. Правильно. Итак, вы должны запомнить 3 главные вещи. Не кашлять на других, всегда прикрывайте рот платком при кашле и не позволяйте кому-то кашлять на кого-то. А чтобы не заразиться, кашляющий что должен делать? Прикрывать рот платочком. Правильно. Кашляющий должен прикрывать рот платочком или тыльной стороной ладони. Итак, вы должны запомнить 3 главные вещи. Не позволяйте кому-то кашлять на вас. Всегда при кашле прикрывайте рот платком. И не позволяйте кому-то кашлять на кого-то. Это называется гигиеной кашля. Ну, кто из вас самый смелый и готов повторить эти правила?
Я пошла в 1 класс, а Анфиса приходит ко мне в гости. Нам с Анфисой ставили пробу МАНТУ. У Анфисы она отрицательная, а у меня положительная. Так произошло 1 раз. Школьный фельдшер посоветовал посетить в поликлинике врача-фтизиатра, который лечит туберкулез. Мы шли с папой, поэтому не боялись. Было очень интересно, что нас ждет. На приеме у врачей было много детей. Никто не плакал, и те, кто ожидал приема, и те, кто там уже побывал. Нас с Анфисой пропустили без очереди, потому что она забралась на пальму и вызвала у детей много шума и смеха. Доктор посмотрел нас, послушал трубочкой, постучал пальчиками и назначил сдавать анализы. Следующей была лаборатория. Когда у меня брали кровь из пальца, я хотела заплакать, но вспомнила, что моя обезьянка дрожит на верхушке пальмы, и улыбнулась. В рентген-кабинете было очень темно, но доктор включил свет и закричал: «Ужас! Ребенок проглотил ключ!» Но это был мой ключ от квартиры на веревочке. Там мы с волнением дождались результатов анализов. Меня и Анфису взвесили, измерили наш рост, записали в нашу карточку и порекомендовали санаторное лечение. Сейчас я вам расскажу, как мы с Анфисой побывали в санатории. Туда нас направил врач-фтизиатр. Красивое здание смотрело на нас своими большими окнами, и нам было интересно, что нас там ждет. В самом начале нас осмотрел доктор санатория и назначил лечение. А Анфиса испугалась белого халата и залезла на пальму, которая стояла в коридоре. Мы подумали, что нас ждут только осмотры и таблетки с витаминками, но на площадке было много детей. Они с нами познакомились и подружились. Только Анфиса ждала, что мы будем лазить с ней по деревьям, и вызвала у детей много шума и смеха. Мне понравилось скакать на скакалках. Когда мы погуляли и проголодались, подошел обед. Кормят там, я вам скажу, очень хорошо и часто. Анфиса, чтобы не потолстеть, кушала только фрукты, а я ела каши и молочные продукты, мясные блюда. Я же расту, мне нужно сбалансированное питание. Дневной сон помогает лечению. Мы, как и другие дети, отдыхали в просторных комнатах для сна. Анфиса соорудила гамак из штор и быстро засыпала под разные истории ребят. После сна у нас было много различных процедур. Массаж, лечебная физкультура, ингаляции, душ. А Анфисе больше всего нравились кислородные коктейли, фиточай и лечебные грязи. Еще я познакомилась с компьютером и научилась на нем писать письма и рисовать. Моей подруге это тоже было по душе. Время пролетело очень быстро. Так не хотелось расставаться с новыми друзьями, но нужно было возвращаться домой. В заключение своего рассказа прислушайтесь к моим советам. Меня и Анфису им научили в санатории. Нужно соблюдать правила гигиены тела и жилья, соблюдать режим дня, заниматься спортом и закаливанием, правильно питаться. Лечение должно быть комплексным или регулярным. Лучше профилактическое лечение в санатории. Там легко соблюдать каждое из этих правил. Не нужно бояться ходить к докторам. Они обязательно помогут найти причину ваших неприятностей. Многие из ваших неприятностей невидимы, а доктора помогут с ними справиться. Ну, ребята, что вы поняли из нашей истории? Что необходимо делать? Гулять на свежем воздухе. Проветривать помещение. Выполнять назначение врача. Хорошо питаться. Гулять на свежем воздухе. Что надо прикрывать рот. Ходить к врачу. Пить таблетки. Сироп пить. Вы очень умные дети и усвоили все очень быстро. Молодцы. А вот и обещанные призы.
Спасибо вам большое, ребята, за участие. И вам спасибо. Мы говорили сегодня о туберкулезе. Я научилась правильно кашлять. Когда кашляешь, надо прикрывать рот вот так. Лучше всего пользоваться салфетками. Я знаю, что такое гигиена кашля. Нужно проветривать дом. Вот и закончился наш семинар. Надеемся, что он понравился ребятам, и они, конечно, будут соблюдать гигиену кашля и будут учить этому своих близких. Надеюсь, что и вы запомнили ее принципы. Не кашлять на кого-то, не позволять, чтобы кто-то кашлял на вас, не позволять, чтобы кто-то кашлял на других. И еще учить себя и своих близких, кашляя, использовать одноразовые салфетки, закрывать рот наружной стороной ладони, не забывать говорить о гигиене кашля даже с тем человеком, который не болеет туберкулезом, открывать окно, если с вами в помещении кто-то кашлял. Итак, наши цели ясны. Вместе мы сможем остановить туберкулез. Каждый из нас помнит, что те знания, которые мы получили в детстве, остаются с нами на всю жизнь. Поэтому я очень благодарна волонтерам центра Салви, которые научили наших детей гигиене кашля, и это позволит им избежать заболеваний, передающихся воздушно-капельным путем, и в том числе такого опасного заболевания, как туберкулез.